Около полуночи сегодня в Соломенском районе города Киева прозвучал взрыв во дворе из одного многоэтажных домов. По прибытию на место происшествия следственной оперативной группой было установлено, что была взорвана лавочка, которая состоит из металлического каркаса и деревянных брусков. Слава богу, в результате взрыва никто не пострадал, никто из людей телесные повреждения не получил. Были повреждены несколько окон близлежащего жилого дома, высыпались стекла. В настоящее время проводится осмотр места происшествия, работа взрывотехники. Было установлено, что данный предмет, который был взорван, не содержал в себе каких-либо поражающих осколков. И это не привело к ни к человеческим жертвам, ни к получению телесных повреждений ни кем из жильцов этого дома или людей, проходящих по данной территории. В настоящее время отрабатывается прилегающая территория с целью установления лиц, которые причастны к совершению данного преступления. По данному факту в единый реестр досудебных расследований исследователей Словенского управления э, внесена информация по 194 статье Уголовного кодекса Украины «Умышленное повреждение чужого имущества». В настоящее время отрабатывается несколько версий э, по данному преступлению проводится по квартирный обход, по домовой обход. У меня как раз, пользуясь случаем, просьба к жителям близлежащих домов и домов, в котором пострадали, точнее, были повреждены стекла при общении с сотрудниками полиции, оказать всяческое содействие в раскрытии данного преступления и поделиться той информацией, которую они возможно имеют по поводу лиц, которые причастны к совершению данного преступления.